Всем привет! Вы на канале Веселая Семейка. Сегодня мы покажем, как правильно делать костер. Яма нужна для того, чтобы огонь не распространился по растениям и не сжег весь лес. Теперь собираем хворост. Хворост — это сухие палки. Сначала в центр костра мы насыпали сухие елочные и сосновые иголки. Мы попробуем разжечь костер, как первобытные люди. И на всякий случай возьмем бумагу и спички. Дети, запомните, спички детям не игрушки. Зачем подготовили такие длинные палки, чтобы жарить мотор? И потом, чтобы его жарить. Как первобытные люди у нас не получилось, так что сейчас мы будем разжигать костер с помощью бумаги. Земля закрывает огонь и кислорода, а без кислорода огонь не горит. Вот смотрите, какой у нас костер получился. Сейчас, наверное, мы закончим. Всем пока. Ставьте лайки и подписывайтесь на канал. И нажимайте на колокольчик. И обязательно пишите в комментариях, как вы разводите костер.